Добрый день, уважаемые собры. Сегодня мы собрались на невельми радостной подее, потому что это 40-я годовщина смерти. Родился 26 листопада 30 года. Ну а за эти 40 годов, которые прошли, Короткевич стал классиком белорусской литературы. Он как раз после его смерти поднялся в литературу высоко, особенно среди молоді. И я лечу, что целком справедливо. Бо по моих оценках это человек вельми таленовитый от природы. Я был в добрых отношениях с ним, довольно близких, 64 по 72 год. Я добре ведав його маму, Надію Васильівну Гриневич, вона со шляпкой. И что цікаво, на ней это все было видать. Видать была шляхетская порода, она была такая растребанная, самолистная, поводом был больше таким раскиданный, а вот мать вырывалась такая порода белорусской шляхты. Вельми приємна жінка. Вельми добре видав його жонку, Валентину Станиславу Нікітіну. Вона працювала в нашій інституції, Владислав ведав некоторых я потом готовы, это далее. Что я могу сказать? Но первое, что в 60-е годы, тогда, когда появилось его имя, оно притягивало нас, молодых, а мы были студентами еще, первой половины, как магнит, потому что никто до этого часу так не писал. В этот час он выдавший уже был два сборника поэзии «Нашина душа» и «Вечерние ветры». Это 58-60 год. Мы как раз прочитали эти сборники, и, можно сказать, на меня, я не зробили вельми великой вражи, вельми мне сподобалась его поэзия. Особливо «Вечерние ветры». Это было ось таки, такое повітря, якое ней якби просачивалося в белорусской поэзии. Это были 60-е годы. 60-е годы они были своеособлivые. Это когда звалился культ особы Сталина, когда уже не было сталинщины, когда была эта отлига хрущевская. И вот все, что было, кажется, под землей, оно вышло наверх, и вельми таким романтичным стане, широкими открытыми очима, глядели и шукали чогось справедливого, романтичного. И находили это у Короткевича. Я пам'ятаю, коли було об'явлено, що буде у часописі «Молодость» в 1964 году публікація повісті Короткевича «Дикое полювання короля Стаха», то всі ми, студенти, вся молодь, чекали кожного часопису. По-моєму, в 4 екземплярах він друкувався, кожного часопису ми чекали. И питали, глядели, в киосках, появился, не появился. Как только появился, тут же выступляли и тут же читали. Так само было несамовитое уражение, потому что это была оповесть, якая показывала нашу историю, наш культурный узровень, твою культуру тих людей, які були при Советах, оволя, якби їх не існувало. Это не было той лаптюжности, яка была при советской литературе. И это усіх, особливо молодь, уздымало. И, конечно, старались познакомиться. И он был коммуникабельный человек. А ночью, памятаю, у Академии наук было споткание с Короткевичем, Павлиной Медёвкой, там целая плеяда была наших зверчов. И вот мы все собрались, это не студенты пришли, аспиранты, задавали питания, читали верши.
І потім вже існував академічний осередок, і потім ми вийшли на вулицю, це була зима, було доволі холодно, і не могли розстатися. Це Микола Прашкович, Арсеній Ліс, це Михайло Чернявський, Володя Короткевич, я був там Левон Борозна. Ходили по вулиці, вже темно, вже ночь була, і не могли наговоритися. Врешті-решт подошли до ботанічного сада, пошли там прожитий парк Челюскинцев, рознож, прожитий лес. І бачимо пролом у плоті, у ботанічний сад. Ну, мы в этот пролом зашли, а там был такой участок, справжній лес, елки, все. Верхничі вот этого леса спинились. Оказалось, что некто был вельми предбачливый, достал бутыльку горелки, был один килишек, 8 мы этой бутыльки горелки натурально выпили и начали читать верши. Первому Володя почитали. Что я? Меня сделил. Читал свои верши на память. Скажи мне прочитать верши на память, я не память, мне прочитать то, что я написал. А я на память, я помню, читал про князя Всеславия, значит, Серпалюк, Вагрин. Це могутний вірш начали душі. От. Ну і ось серед ночі, в його лесі, там іншим стаді, ми читали вірш. Ми познайомилися так доволі сильно, і Борозна мені каже, слухай, треба йому допомагати, як його не стягнули, бо коли його там кружаться всілякі кацики, які хочуть його споїти. Це його слабості до алкоголю. Ну і от ми тоді так домовились і старалися, би сочити, щоб этого не здарилося. А воно реально було. ГБ слава, ми ж ведаємо, як було в штаті. Коли гинули немецкие письменники, они просто специально, офицеры штази их спаивали, просто как имитовать смерть. И все на этом. Больше того, что я раз не помню прозвище, той же офицер штази, який за письменником там сошил, его спаивал, и он помер на улице, он дал ему померці, там только напився. Что лежал замерз, и он его притягнул до хаты на своей плече, открыл двери и позвонил Жонсу, и он был врачевальным. Была выстава в Кракове про штази, я специально ездил дети штази, то там и КГБ. Вот. Так мы это ведали, что это небезпека. И старались Владимира сберегти. Старались сопроводить. Мы так сочили, так, как это было. Но как для меня нас не обыграли. Ну і що я ще повинен сказати? Шмат було різних подій, зв'язаних поїздки були супольні, різні події. Но ви, скажімо, нигде не знайдете, не прочитаете про это. Потому что ситуация настроена так, социально-политичная, как выкреслить мое имя со сферы культуры. Воно викреслюється начисто. Книги мої знищені в бібліотеках, зараз, правда, все будуть знищені білоруські книги, є вже постанова видається. Имя не упоминается, конечно, то, что связано с Короткевичем, некоторые вещи были написаны, это нигде не говорят. За Дорожой то же самое, но тут часом вспоминаются, не только, кажется, с интенцией нагадить на поздняка. Вот. Так вот, некоторые моменты я вспоминаю, які мені в этом человеку, я думаю, они были симпатичны. Одночі мы были, целая компания белорусских письменников в ресторане, был там Володя, они все разъехались, а я решил, что нет, я не поеду, потому что я же могу его одного покинуть. Я один был весь час, ехали назад. Была позже уже ночь поздняя, таксовок не было, остановили некую машину, из некой провинции ехала машина, ехали там двух хлопцев, и вот они бачат, что человек на подпитку, и он питает, сколько хлопцы вы из нас возьмете. И они заломили великую цену. Бачат, что я-то не иду на подпитку, а что Володя был добрый, что, значит, можно собраться. А Володя каже, хлопці,
Ви хороші хлопці, але треба бути сумлінними, треба бути чесними. Це не коштує стільки ви сказали. Я їду, тільки це коштує, не перший раз їжджу. І як лічив їм гроші, тільки треба, беріться, хлопці, і більше не старайтеся нікого шукати на батальйон п'яних. Вот это мне сподобалося. Вельми. Но почуття справедливости и почуття просто не бояння некого, что там это, а открыто ты древную справу, я тебе скажу, ты так не роби, а я с тобой поступлю по справедливости. Все. Это мне не сподобалось, это запомню такие детали. Вот. Ну и так само запомнилось мне из всех наших таких поездка на Полесье. Это был 69 году. Мы ехали, такой кораблик был Владимир Маяковский. Вот этот кораблик швартовался где-то там на Сажи для Гомеля. И треба было приехать аж в Лукинск, там городок. Мы спинялись в Турові, там зустрічалися з людьми, було вельми шмат цікавих. Надзвичайно. Це просто... Потім Короткевич це писав, спеціально написав такий репортаж, там нашими фотографіями. А у Давида ми трапили на 40 днів циганського судді, який вирятував дівчину. Топилася дівчина, прозвище було Вишневське, все пам'ятаю. І він сам утопився. Все, суддя. Вот. И вот это была тризна. З'явилися циганизм, все Білорусі. Ось. И мы вошли до их удовер, познайомились, все, и выпились от них, фотографовали, говорили с цыганским бароном. Все, Короткевич потом нам это поведение написал, как мы это все сделали. І от потім по этим городку ми почали, ми завжди старалися поговорити з людьми, обслідувати, з'ясовувати. Мы пошли на Могилки, где это ведомая церква 17 столетия. Она при советах была потаховой державой. И вот на этих Могилках мы бачили, может 12, может 15 велизарных крижей, рост человека, каменные. Увидели в прихожем стиле, зробленным народно-готичном стиле. И нигде, ни в одной энциклопедии, ни в одной книжке про это не было. А тут же Давид городок, это же не городок, сказать, мы приехали, лучше раскрыли, послушайте. Это же открытие. Мы сфотографовали все эти крыжи. Вот. И думаем, что робить. Это же такая коштовность. Треба сходить по горкам партии, попередить, потому что церква подоховой державы, как они специально оховывали эти крыжи. Потому что мы один знайшли уже разломанный, и там бутельки разбитые, никто тренировался кидать, бутельки подбежали. Так вот, треба их уратовать. И вот, вы разумеете, все то мы ведали, что такое коммунизм, что такое КПСС, что такое все, а вот это вот, правда, Володя был инициатором. Это романтизм нас привел у горком партии до городка. Вот. Ну и вот мы чекаем, кажем, что так и так. Вот мы такие вот люди, мы из Минска, мы хочем поговорить с представником партии, который занимается культурой. Такое питание. Про некий час выходит до нас мадам Савчон. Ось з розкосами очима. Я не глянув і одразу Володю шепчу. Только по-русски, только по-русски. Ну, начал по-русски. И, конечно, вот, ну, а кто вы есть? Ну, вот я, Владимир Семенович Короткевич. Так, Короткевич записано. Это же аж чуя такое. Вот. Ну, и мы уже домовились, что Короткевич будет все говорить, он из нас старейший был. И вот он говорит, так и так, вот такие мы нашли помники, и у нас все записано. И что мы верим про это время Просветкова, как Компартия сделала на это увагу, какой-то церква подоховой державы, как специальная охова, вот там, знаете, бригады, и все, это вводит в энциклопедию нашего мастацтва. И мы пошли такие довольные, что мы сделали хорошую справу.
что мы, так сказать, забеспечили, что все-таки это будет існувати. И вот мы приезжаем в Минск. Владимир Короткевич пишет великий материал с нашими фотографиями, он выходит в часописи «Молодость», цікавий материал. А я у Академии наук, в Институте мистецтвознавства, всем нашим знакомым мистецтвознавцам скажу, что что мы открыли в городку, а вы не верите такого. А как раз рихтовался сбор помников истории и культуры. И я попросил, что, слушайте, поедьте туда, снимите, опишите это все. И мы поехали, Нора Ивановна, ветер там еще, приезжает, прошел месяц. Приезжают и кажется мне, зима, а там уже нема. Я понимаю, мы показываем сдымки, потому что молодости дали, это сдымки. Мне даже там нема, только в кустах мы нашли один поломанный крыша разбитый, и шею привезли вот такие моменты. А на видео тоже нема. Вы разумели, что отбылося? Мы сказали горкому партии, что надо охранять памятники, а они приняли во внимание и все уничтожили. И вот, разумеется, ну, скажем, для меня это было разумело, что не готово. Я не первый раз траплял на такую ситуацию, бросали все. Ну вот, это наша доверенность таким чином привела до того, что эти крыжи изнищили, они только остались на фотографии. Бо геноцид культуры я набирався весь час. І 20-те, і 30-те. Зараз він брутальний, хамський, відкрито копає, як на нас говорять, що ми не люди, вірять, що відбувається. А тоді це йшло вот таким таким макаром. Я ніколи набрасував, що я знайшов млин, його сказарадше. Він був мураван. І на цьому муравані у мене була така, ну, як кажуть, розинками, вапна, каменщиками, разбитым кременем, были орнаментальные малюнки. Буслы, ботяны, веточки. Я такого нигде не спотыкал. Это уникальная з'ява. Я это все сфотографовал и написал артикул «Белорусский каменный орнамент». Надруковал это в часописи «Молодость». Раз в год я приезжаю, думаю, что фундаментально все знать, млина нема. І он разбитый, валяется только подмурки. Ніякої потреби не було його роздівати, але почитання артикулу. Все було казально, ну, було виконано. Отак знищали культуру. І тому ми тоді, в 60-х годах, позднее, ми добре вірили, що є встречи, скажем, я об'їздив всю Білорусь. Я зняв вільні шмат. Ніхто, кому не треба, нічого не вірить. Як я все опубликовал, все вынесли. Вот. Тому вот такая была история у нас с Короткевичем, когда мы решили заховать эти помните историю культуры. Ну что, еще что дотычить его творчости. Он майже не правил свои творы. Он писал сходу, он рихтовался. Вивчав історичний матеріал, досково був начитаний друкований. Вчився в Київському університеті на русській філології. Був наставником русської мови під Києвом. Так, такі почасти, і от з історією, з знайомства з рукописами, усіми, як Богданович. Він прийшов до батьківщини. Так вот, он амаль что не правил. Он писал, его подрихтовался, подписал сходу. Это его такая была характерность. Отрывалась, ну вот, скажем, я добро ведаю, он мне показывал рукописи Колосика Сартом твоим, показывал мне все этот процесс. Я это бачил, его это пришло одразу. Это свідчило о том, что много это великий талант, он соправды был, таленовитый человек. Вот. Что дотычить вот такого подхода до творчости, он не завсёды приводит до добрых высновлений.
Тому що принцип правильний був у Богдановича, що коли треба сталіка разі, одягнути вірш, а робити його треба сумлінним, як удариш каєм, і вона як звон зазвенить, бризне з істи з холодних колін. У Богдановича істи йшли, він працював, він був великий танець, і він все одно працював над своїми віршами. А коли вести только по интуиции, то появляется некая и слабина. На это я не буду спиняться, потому что есть такие верши, я знаю сюжеты, чему они появились, але на неким одним творе я спинюсь. Я лечу, что самый его хороший твор – это «Классика Святовка». Это соправдая энциклопедия нашей истории, это моцно написано. Ось цим твором зачитувалися, він перекладений на многі мови. Ось. І потім він володав своїм особливим стилем романтичним, там, замок Ольшанський, там все, який так само притягував. От коли читаєш хорошого письменника, Драйзера, скажем, то просто цікаво його читати, от сам стиль цікавий. От. А от у Короткевича так само був такий стиль, что он притягивал, было приемно его читать, хотелось далее идти с этим сюжетом. Вот. Это было у него. Ну и вот по поводу некоторых таких питаний, больше, меньше ведомых, я спинюся, бо это связано с тем, что я сказал, чему мы з ним были в добрых отношениях, 64 по 72. Ён у гэты перыяд напісаў твор «Чазенне». Я лічу, гэта самы слабы твор, які ён напісаў, новый слабы твор. Вот. І ён на аснове прыватных дачыненняў напісан. Некалі там у Москве у яго была такая романтичная адносіна з адной расейкай. Вот, дзякуй Богу, за тым нічого не атрымалася, але у яго вот эта ностальгія, гэтая вот рана на сэрцы была, ён жыў этымі пачуццямі. І вот на аснове тых пачуццяў гэтага вот што шчымела напісала эту «Чазенне». Чытаць вельмі цяжка было. Вот. У літаратуры, калі творца ідзе за сваімі асабістымі пачуццямі, які ён перажыў, якія яму вельмі дарагія, за сваю ностальгію, ён там опісвае, ему это щемить, але другому это не щемить. Это, разумеете, як у театрі, коли актриса плаче, а у глядач не плаче. Треба как глядач плакал. Вот. И чему я про это рассказываю, что, не совсем это удалый был его твор, потому что очень я сказал самому. И тут отбылась такая история. Вельмі, щиро до його відносився Левон Борозна. Просто старався втекатися. Він був самий старший з нас, він був старіший, Київич. І коли я написав эту «Чазенне», то Борозна обурився. І мені почав розказувати. Я кажу, слухай, що ти говориш? Чоловік написав, може бути і так, може бути і так, але це наш геній. Але тим не менш, Левон виказав йому гэта ў вочы. Короткевич був вельмі эгоцентричний чоловік. Надзвичай. Він був вельмі товариський, він був душа компанії, він розказував анекдоти, він повинен бути завсюди душою компанії, усі повинні були його слухати. Коли появлявся ніхто другий в компанії, який переймав на себе огонь, він починав обуратися. І вот такі от речі, сказати йому твор, нельга було оболю всякому творцю, який пише, він кажеться, як дитя народжає, зробити твори, то вельми такий процес, який важний для творця. А Левон Тимофеевич йому сказав, що вот это такий слабий твор, що ти вже списався, така спречка пішла. Я був в этом свідком. Що я спинити не мог, хоч я був молодейший, я розумів, що так не можна. Але що було потім? А потім було,
что Караткевич перестал увогуле признавать Борозну. И когда его забили, Леона Тимофеевич, в 1972 году, это была трагедия всей свядомой Беларуси. Коммунисты всю милицию вывели в центр, там, где была его тюрьма. Это было жудостное забойство. Меня не забили. И в этот час Короткевич ехал по троллейбусе и не пришел на похование, демонстративно. Это было в 1972 году. Но с того часу у меня никаких отношений не было. Я ничего никуда не хотел, просто мы перестали говорить о стратегии. И в 1974 году мы организовали выставу вольной фотографии в Минске. Это была великая борьба, была там с коммунистами мощно позмагаться. Нам удалось проводить великую выставу вольной фотографии. И неузабавно после этой выставы была выстава, присвяченная Леону Тимофеевичу Борозне. Собрали его творы, собрали его намалевки и все. И вот это в 1974 году на эту выставу пришел Короткевич и плакал. Вот. Вот такі складати був чоловік. Мог зробити такий вчинок, але перед смертю, обдумавши, все ж таки він зрозумів, що так не можна робити, як робили у його творах, його герої. Коли ви читали його твори, конечно, полоси, то там видите эту историю, или некто из героев не приходил специально на похование, робил демонстрацию. Вот. А ось такий був в певній ступені складаний чоловік, але повторяю, що він створив атмосферу, він був вільний товариський, його всі любили. Ось. І тільки несколько чоловік, вот той же самый Леон Тимофеевич, все время старались, щоб його не тягнули у п'янство. І коли він захворел, то все говорили, что он помер от того, что его было алкогольное отрушивание, цирроз и так далее. Его и лечили от цирроза печени. А диагноз был других, это было запаление легких. Его не лечили все от того, что они были тупые, все от того, что их сбывали. Решили не лечить. А потом все высветлилось. Его было запаление легких, и вот от этого он помер у 54 года. Вот. Так что вот этих людей в белых халатах часом треба бояться, особенно когда творцы белорусский, поэт, письменник, все полезны. Вот так здоровался с Короткевичем. Конечно, 54 года это самый творчий взлет. Это самый творчий взлет. Это вот годы от 50-е, 60-е человек переживая, мая опыт. Ну и вот в этот час мы стратили гения нашей литературы. Але знову я повторю те слова, які я казав початку, що це 40 років, які пройшли, вони зробили класику. Тому що та популярність, яка є всього тепер, яка була після його смерті, вона переважує ту, яка була по житті. Ось його вельми там голод любив все, але зараз він звисився як наш класик, як геній, і це справді так. Він є нашим класиком, ось, він є нашим гением, відомим білорусом, сумленним чоловіком, ось, який помер без пори. Мяркую, що його стиль у першу чергу, і сама тематика, його стиль, він повпливав на нашу літературу. Хоча пробували многие писати, Сократ Янович, Тарасов, правда, по-русски писав, пробували писати на эту тему, но стиль этот, стиль неповторный.
От Караткевич, ну, хороший стиліст, мені подобався, що він тягнув своїми оповіданнями, своїм умінням розкрити тему, своїм порядком слов. І в гэтым ён не пераўзыдзены, і ён арыгінальны, так як Михась Страцов, скажем, як стиліст, вядомы наш письменник, так і Владимир Караткевич. І думаю, што Владимир Караткевич своей творчасцю будзе ўплываць на развіццё нашай літаратуры і далей, і тыя творцы, якія захоплены яго творчасцю, якія хочуць так пісаць, ён ім шмат дапаможа. Мы павінны ганарыцца, што ў нашым народзе ў той час этого задухи брежневского все, были такие гении, якія, не глядячи ни на что, пробивались, как трава праз асфальт, и писали такие творы. Караткевич мне показывал колосы под серпом, твоим, как цензура Кремзева. О, гляди, кажа, что они творили. Я бачу это все, Кремзев. И кто, кажа, танк Кремзева. Там был керівник редактор Полный. Я кажу, что ты же разумеешь, что когда это хотелось, то зарезали. Богу, ты не выдумайся. А не пройдет час, и все, что по Кремзеву, все было на другом. Так и не отбылось. Вот. Так что, хоть мы отмечаем сегодня годовщину его смерти, але памятаем, что у нас есть не только Василий Владимирович Быков, не только там, не только плеяда наших могутных поэтов-письменников, а такие гении, как Владимир Караткевич, и поднял целое поколение. А верьте мне, потому что я со студентства жил в этой части, бачу, он поднял все наше поколение. Он менавіта был такі письменник, на якого глядзелі, якого чыталі, і які закладываў у душу тое, што я думаю. Яго вялікі ўплыў на моладзь. Я думаю, ёсць і цяпер. І гэта вельмі важна, бо гэта пісьменнік светлы, беларускі і сапраўдны. Жыве Беларусь!